Не знаю. Он выиграл бабки, а он ему не отдает, он его решил, короче, наказать. Что по телефону? А? Да я так... Свой бабки схавал или номер телефона? Да не, он, я не знаю, работает, наверное, в этой конторе. Я без понятия. Я просто, видео будет называться, короче, в ютубе. Не отдали бабки. Не отдали бабки парни. Просто